На 15 декабря из 11 участников второго этапа есть результат только Усть-Вымского района. Сдано в эксплуатацию 3 дома и переселено 33 человека. Еще 2 дома введено в эксплуатацию в Сысольском и Сыктывдинских районах 2 декабря. Данных на сайте не размещено. При этом 2 муниципалитета обещают завершить переселение в плановый срок. Это Сыктывкар, 1 дом из 2, и Сыктывдинский район. Ухта, Воркута, Усинск, Княжепогорский, Каркировский, Троицко-Печорские районы и Сыктывкар по 1 дому собираются завершить 2-й этап в 1-м квартале 2016 года. Печора в июле 2016 года. Реализация 3-го этапа программы, который пройдет 15-16 годы. Плановые показатели этапа представлены на слайде. Это, как вы видите, 1460 граждан из 139 многоквартирных жилых домов. По 3-му этапу программы за недостижение целевого показателя 2014 года фондом было приостановлено финансирование в размере 530 миллионов рублей. После сдачи Республики Коми уточненных отчетов размер приостановки уменьшен на 248 миллионов рублей. В 2015 году планируется ввести в эксплуатацию 5,4 тысячи квадратных метров или 20,2% от целевого показателя 3-го этапа программы переселения граждан из аварийного жилищного фонда. Таким образом, возможность получения финансовой поддержки фонда содействия реформированию ЖКХ полностью зависит от того, сможем ли мы достичь показателей 1-го этапа. В заключение хочу назвать основные причины возникновения проблем. Это тактическая ошибка при планировании количественных показателей программы по этапам, отсутствие системного подхода к решению проблем, низкая исполнительная дисциплина органов местного самоуправления, неготовность строительного комплекса к выполнению в короткие сроки значительных объемов работ. Это прежде всего отразилось на Печоре. Сезонная трудодоступность районов, ограниченных сроков завоза необходимых строительных материалов в ряде муниципалитетов. Надо признать, что и министерство со своей стороны недостаточно жестко контролировало ситуацию и не всегда успело вовремя вмешаться и подключить так называемый административный ресурс. Какие пути решения нам видятся? Это смена способа реализации программы со строительства на выкуп или приобретение жилых помещений и переселение граждан из аварийного жилищного фонда и приобретение помещений. Достраивать незавершенные дома силами более надежных подрядчиков и часть контрактов на республиканский передать на республиканский уровень. Государственное казенное учреждение Коми Республиканский инвестиционный строительный центр. Любой из этих способов требует совместных усилий всех уровней власти республики. Есть нерешенные вопросы как правового, так и финансового характера. Поэтому муниципалитеты должны работать в этом направлении максимально активно и четко. Уважаемый Виктор Шевкетович, сегодня на заседании Государственного совета депутаты проголосовали за последние изменения в бюджет 2015 года. Межбюджетные трансферты муниципальным образованием распределены. За счет каких средств муниципальное образование планируют выплачивать штрафные санкции за срыв сроков реализации программы? А это все отразится все равно из бюджета. Другого варианта нет, потому что они получили из федерального бюджета возмещение, поэтому придется в целом изымать из бюджета эти потери. Да. Значит, 60 миллионов, которые мы вернули в фонд, мы вернули за счет средств фонда, которые к нам пришли на реализацию 3-го этапа. И в 2016 году данные средства муниципальное образование, которые допустили как раз срыв сроков, должны будут в 2016 году за счет средств местного бюджета заместить те средства, которые мы отправили в фонд.